Бисмилляхи рахман рахим. Духовное управление мусульман провели Хатыр Кене, день памяти татарского народа в связи с падением Казанского ханства в далеком 1552 году. Да, день памяти у них попал на май месяц. С чем это связано? Ну, прежде всего, они в какой-то момент решили отмечать, траурно отмечать, естественно, этот день по мусульманскому летоисчислению, по хиджре. С одной стороны, действительно, нам надо всячески поддерживать историческую память об этом событии, трагическом событии, потому что она воспитывает в нас историческое самосознание. Она заставляет эту память не стираться, она заставляет ее постоянно с ритмом сердца синхронизироваться. Но есть один здесь нюанс, очень серьезный. Хатыр Кене всегда отмечается 15 октября. Ну или рядом датой 12, 13, 14, в зависимости от того, в какой день недели он попадет. Лично я с 90-го года, будучи еще ребенком, участвовал в этих траурных митингах, шествиях, процессиях. И уже будучи более зрелым человеком, со своими коллегами, единомышленниками, мы выступали несколько лет подряд организаторами этого события. И традиционно все знают, что 15 октября День памяти татарского народа. Он отмечается не только в Казани митингом, шествием, дуа, молитвами в память об усопших шахидов, падших героями, защищая отчизну. Но и в других странах, в других городах, да, не в таком масштабе, не в таком формате, просто не дают возможности. Но почитают, читают Коран, вспоминают, где-то читают лекции и так далее. Это нормальное явление. Мы каждый день даже должны об этом помнить. Каждый день должны возносить молитвы, просить Всевышнего за них. Это тоже нормальное явление. Но, честно говоря, вводит в ступор то, что это мероприятие названо уже традиционным, хотя оно было проведено первый раз. И то, что оно прошло очень незаметно в составе небольшой группы людей, чиновников из духовного управления. Есть опасность, серьезная опасность того, что таким образом хотят Хатыр Кене, отмечаемый у нас, траурно, трагедийно отмечаемый у нас в октябре месяце, октябрь айында, заменить этим календарем, который плавает по хиджре, мусульманскому летоисчислению. И, естественно, здесь создается некая непонятность, то есть разноликость и многоголосица. Где вот эта синхронизация общая, где эта точка общей фиксации, она должна быть. Это точка, в которой ты знаешь, вот этот день календаря точно является черным днем. И ты обязательно его поминаешь. Есть такие дни у черкесов, день геноцида черкесского народа. Есть такие 8 марта, 23 февраля. Это дни депортации наших братьев, войнахов, крымских татар, балкарцев, карачаевцев и так далее. Эти даты, они присутствуют, они символизируют. Что такое символ? Символ – это то, что заставляет нам расшифровывать поток этой реальности и выхватывать, высвечивать то, что нам необходимо, то, что является нашим смысловым содержанием. И поэтому, конечно, татарская общественность в недоумении. Не получится ли так, что духовное управление тем самым, специально ли,
не специально ли, станет поборником того, чтобы впоследствии этот день отменить. Ведь сейчас ситуация в стране очень сложная. Сейчас людей винтят просто ни за что. И, соответственно, под большим вопросом встает тема проведения Хатыр-Кене в октябре месяце. Могут не разрешить. 1000 причин найдут. Скажут, значит, там тяжелая ситуация, или по всяким бюрократическим причинам отменят. Там запятую в заявке поставили, не здесь. Здесь невозможно провести, и так далее, и так далее. У бюрократов, у номенклатуры в этом смысле выбор отказной достаточно широк. Общественность безоружна перед таким произволом чиновничьим. Я напомню, что чиновники обладают двумя запретительными аспектами, правой и левой рукой. Это разрешить или запретить. И вот эти две руки фактически верховодят и управляют судьбами не просто людей, а народов и стран, как происходит это в нашем случае. Наверное, в этом случае стоит по-другому сказать, что этот Хатыр-Кене, День памяти, это поминание, которое дополняет настоящий Хатыр-Кене. Тот обязательно должен сохраниться в исторической памяти татарского народа. И ни в коем случае не быть ему оппонентом или замещающей реальностью, замещающим явлением. А сейчас мы видим, что нечто такое происходит. И такое было не раз и не два, когда создаются такие альтернативы, и потом альтернатива, тень, наползает на подлинное и поглощает ее, сжимает ее. Ну, мы же знаем, сколько политических захватов, рейдерств такого рода было. В политической практике Российской Федерации это происходит повсеместно. Я просто вот навскидку вспоминаю. Партия КПРФ, коммунисты России, значит, КПСС, коммунистическая партия, там, справедливости и чего. Ну и огромное количество. И общественные организации таким образом рейдерско захватывали. И, например, власть таким же образом провела спецоперацию по демонтажу даты 7 ноября, ну, чтобы это не вызвало сильного отторжения, ужаса и неприятия у большинства людей, которые еще воспитаны в советское время. Ее заменили на 4 ноября, День народного единства. Здесь технология примерно такая же может быть. Я в этом смысле, конечно, не хочу нагнетать, но кто предупрежден, тот вооружен. По крайней мере, мы эту проблему озвучили и надеемся, Алла Берса, что эти наши мрачные прогнозы не подтвердятся. Более того, мы призываем к сплочению и единству в этом вопросе, чтобы и духовное управление, понимая, что сейчас они находятся под сильной плитой давления со стороны властей, проявили благоразумие. Потому что история этого может нам не простить. Хатыр-Кене проводился в советское время, при Горбачеве, при Ельцине, при Путине, Медведеве, вновь при Путине и будет продолжаться дальше. Потому что память народа не изничтожить. Можно отменить мероприятие, но из сердца это событие трагедийное никому не подвластно изъять.